Дорогі благодійники і всіх, хто участвував цій гуманітарній допомозі. Ми в місто Покров Донецька область, бойові дії, постоянні обстріли. Дуже велика подяка вам за, за вашу підтримку. Дай всіх вас Господь дуже рясно поблагословить для пасти церкви. Ми тут проводимо свідчення і показуємо тут. Впаваємо на пошук благодаті. Та вас Бог всіх благословить. наверно, что-то для места off-road, наверное, в кто на боевых дней, чисто Черкас, смело.

здоровье все, и мы не больше людям, которые нам все приводят, и рисуют своим здоровьем, своим життям. Все. Будьте благословенны. Будьте благословения. благословения. Большое. Так, нам сказали, что это будет Да, ну что да да за помощь, да. да. От да. чистого да. сердца, Спасибо Господу, что... Тем более большинством нас. из этого мы делимся да, с здоровь. нашими горожанами, которые приходят именно и Сначала наши послушники нашей церкви, и прихожане, помощи, и простые люди. Поддержки. Хлеб всем нужен. Сейчас с хлебом пекарня еле-еле работает, раз в 4 дня выпускает всего ничего хлеба, поэтому это все большие, спасибо, свежий большой хлеб. Только вот свежий-свежий. Это у нас на воскресенье мы раздадим. У нас по воскресеньям служение проходит в церкви. Свечи тоже у нас. Вот. А что? Вот это все. И одежда теплая зимняя летняя кто нуждается женская мужская так и Христос однажды принявший себя в жертву однажды чтобы поднять грехи мной во второй я во второй раз явится не для очищения греха а для ожидающих его во спасение. Это значит, придет за людьми, ожидающими его приход. Он сказал, что я иду, приготовлю место, вернусь за вами обязательно. Но это он говорил ученикам, никому попал. Он не говорил это все. Он говорил, тех, тех людей, которые имена записаны в книге жизни, тех людей, которые... Поверили, что Иисус Христос забрал их грехи. А если забрал Бог грехи и возложил на сына, 53 глава Исаия, 6 стих, там говорит, Он взял грехи мира и возложил на сына. За 650 лет до прихода Иисуса. Руки, советники, слова Возложил на сына, то если он взял грехи мира и возложил на сына, где они теперь, наши грехи? на нас, на сыне его, Иисусе Христе. Он тебя. За всех этих людей, которых ты до сейчас, до хранишь. Храни дальше, Господь. Пошли им ангела-хранителя, пусть он закроет небо. Чтобы их не жилье было разбомблено. Чтобы они, они остались живы и все мы живы были и еще после войны славили тебя. Мы молимся против духа войны, против духа гордыни в правительстве, которые не хотят смириться и остановить войну. Господи, мы молимся против духа мести, ненависти, Господи, терроризма. Во имя Иисуса мы связываем власть во имя Иисуса Христа и приказываем закончиться ей. Мы верой принимаем, что она закончится. И благодарим Тебя. Мы принимаем несуществующее, существующим. А за все милости Твои, за охрану Твою ангельскую, за Сына Твоего Иисуса Христа и Его кровь Иисус. святую пролитую. Прими славу и благодарность из наших уст. Отец, и Дух Святой. Аминь. Отче наш, Сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и мне. насущный, подавай нам на каждый день долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не иди нас во искушение, но избавь нас от лукавого, ибо твои царство и сила слава во веки. Аминь. Еще хлеб мы провели, мама. Ой, хорошо хлеб. Хлеб, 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 хлеб.

Нет. Нет, вот нам УЗИ надо сделать, а в Доброполе даже на плату такое. Дякуем.